Девочки, всем доброе утро. У меня есть вот такая льняная рубашка. Сейчас мы ее будем переделывать во что-то более нужное, более необходимое. Мне понадобится примерно вот столько. Центральное место я укреплю. Это обычный флизелин. В принципе, можно и без него, но лучше с ним. Продублировала, определила центр. Запяливаю. Дизайн длинный. Давайте еще дополнительно клипсы поставим. Итак, идем тестировать мою покупку из прошлого видео. Нитки Оскар. Ну, девочки, поехали. Смотрите, здесь такая штучка вышивается. Маша давно хотела. Да. Вот это носик, вот это глаза. Все же угадывают, что получается, да? Работаем, работаем. Все, пёселя определили, пёселя. Прикольный стиль, да? 42 тысячи стежков, 12 цветов. Красота. 4 шпульки. Угу. Едем, едем, работаем, работаем. Все готово. Симпатичный пёсель, да? Кстати, у вас здесь, у вас на видео желтый хорошо видно, в жизни не очень. Но у вас еще вот этот лен побелее выглядит, то есть контрастность другая. Ну, я считаю, что если фон не белый, то такую собачку надо вышивать здесь. Ну, что можно было поставить? Может, розовую какую-то? Ну, тоже может потеряться. Ну, ладно, уже дело сделано. Вытаскиваем. Это нам просто для дальнейшего опыта. Изнанка. Ну, естественно, на пробнике я не меняла цвет ниток на шпульке. Натяжение вообще классное уже стало. Все, я уже научилась вот так хорошо его настраивать, чтобы не было перерасхода верхней нити. Раньше у меня вообще нижней нити не было. Едем дальше. Вот центр, центр. В центре я скалываю. Нам это очень важно. Сильно большое изделие нам не нужно, потому что это просто нам не нужно. Берем конкретный перпендикуляр. Это ровно. Нам нужен перпендикуляр здесь. И здесь вот. Не хочу ничего дополнительно ставить. Или перекрывашечку сделаю. Ладно, здесь места побольше надо оставить. Вот так. Да? Вот здесь надо сделать небольшие перекрывашки. Без утолщения. Угу. Вот так вот. Это будет все внутри. Просто чтобы не было дырок никаких. Просто стачиваю в кольцо это все. Теперь подкраиваю подклад. И что еще? Обязательно кармашек. Карман. На подкладке нахожу центр. На кармане тоже середина. Вот она. И вот она. Совместили. Карман готов. Стачиваю в кольцо. Заготовлена основная деталь, подклад. Теперь надо еще сверху сделать одну детальку, приготовить из рукавов. Вот эти две детали я стачиваю. Как теперь вот это все выровнять очень-очень быстро? Надо взять что-то другое ровное. Вот у меня есть флизелин, и он, вы знаете, очень ровный. Да. Сейчас я найду точку, где
Видишь, все вот по этой точке все. Идеально ровная прямая деталь. Ей дублирую и по ней останавливаю. И никаких линеек, никаких. Смотрите, как классно. Теперь просто срезаю лишнее. Конечно, в идеале, если вот эти шовчики совпадут. О, нам вообще прям впритык хватает, как это мы так с вами. Вот здесь придется по воздуху шить. Хотя я бы, знаете, я бы даже сюда сейчас поставила бы перекрывашку. Все-таки да. Давайте, чтобы ничего не вылезло, сделаем гипс. Полечим немножко. Ну, вот так вот, да, нормально будет. Итак, дубль 2. Смотрите, как все хорошо. И шью я вот от этой точки, да? Да, погнали. Наша заплатка. Все, теперь я вот так наполовину приутюживаю. И нахожу центр у этой детальки. Знаете что? Мне кажется, здесь слишком много места. Вам этого не кажется? Скажите. Вот скажите, как вы думаете? Резануть, не резануть лишку? А то что-то как-то непропорционально. Еще манжета будет. Давайте-ка режем лишнее. Здесь я совмещаю центр и центр. Все центры совмещаю. Угу. Этот шов я буду прятать под подкладку. Чтобы он спрятался туда, надо сейчас подкладку надеть сверху швом к собаке, потому что карман должен быть не к лицевой стороне. Здесь тоже совмещаю. О, как у нас почти все хорошо, да? Обтачиваю вверх. Ширина шва 1 сантиметр. Выворачиваем, выворачиваем. Офигенно, да? Смотрите, как классно. Все закрыто. Все круто, круто, очень круто. Еще сейчас один момент. Надо вот это все подружить. Подружить, подружить, чтобы подклад и не затянуло, и пузырей никаких не было. Так вот. Угу. Как подклад лег, так его и закрепляем. Надо совместить центр и центр. Так, будем сейчас прикалываться. Раз, прикольчик. Центр и центр. Угу, угу. Теперь берем вот здесь, делаем вот такую складочку. Красивую, красивую складку. О, ты ударила? Да. Ну, нет. Внизу также. Вот так. И с этой стороны тоже делаю складку одинаковой глубины. Вот по этой штуке я буду равнять. Приутюжить надо. Итак, сейчас надо сделать здесь отделочную строчку на ширину лапки. Отделочную строчку я буду делать толстыми нитками. Теперь надо еще вот этот шов застрочить также. Теперь прячу вот эти ниточки. Вывожу в одну из сторон. Раз узел, два узел. И по одной нитке просто заправляю в толщу. Угу, классно, да? Сейчас все эти ниточки заправляю так. И теперь сверху мне надо сделать петли. Давайте разметимся. На 2 сантиметра. Конечно, желательно пониже, но у меня здесь лапка не встанет. Так, на 2 сантиметра. И, наверное, по центру этой всей композиции 8 на 4, да? На 4. Нам, конечно, хотелось бы иметь шило, чтобы это все перенести. Но за неимением шила я это все делаю большой иглой. Меточка нужна там. Получилось. О, петли я буду делать полуавтомат. Вот сюда я поставила очень маленькую пуговицу, которую только могла найти, 0,5.
прорезаю петли. Оснаравливаю низ, срезаю все лишнее. Там даже наши эти перекрывашки уйдут, наверное, чтобы не было ничего лишнего. Остался низ. Давайте пошуршим пакетиками, как хомячки. У меня есть кусочки кожи. Они сюда очень даже подойдут. Смотрите, да? Давайте вот так. Закроем низ вот этой деталькой. Кстати, из этой кожи я шила отличный мешок Сашки. Вы видео уже посмотрели? Ой, классно получилось. Дальше берем любой шнурок. Опять идем в пакетик. Нужен кусочек. О, вот такой пойдет. И расстояние между петлями. Вот столько, да? Да. Огибаю и прокладываю строчку. Ножницы зигзаг. Так, начинаем собирать. Продергиваю во все петли. Так. Угу. Угу. И в другую сторону также. Так, теперь надо вот это состыковать. Размещаю внизу и вот так вот огибаю. Обтачивать буду с лицевой стороны, шить буду вот в этот шов. И все. Теперь вот сюда сейчас посадим небольшую перекрывашку. Опять в пакетик. Ищем маленький кусочек с вами, да? Ничего не сдвинулось. Нужна капелька клея. 2. Во. Тарaki. Я одеваю. Вот я, он едет. И тогда давай. Ну. Я и помнишь? Это ты! Это ты, Лала! Девочки, ну что, гранатинки уже завязываются. Еще остались цветы большие. И вот тоже гранатины. Есть еще гранаты показать? Да, вот самый большой. Еще дерево. По-моему, это алыча. Смотрите, сколько ягод. Я дотянуться не могу, чтобы соразмерность показать. Ну вот она. Такие уже подрощенные. Во! Сейчас покажу. Вот, смотрите. Вот такая история. Да. Их много. Может быть, это слива. Я не знаю. Смотрите, сколько их.